Когда-то довольно давно у меня была гитара с красивым звонким испанским именем Мартинес. Хотя была это китайская гитара, очень бюджетная и даже не моя. Она просто какое-то время жила у меня. Песенка от имени гитары Мартинес. Меня зовут Мартинес, хотя я не испанец. И имя это звонкое, всего лишь модный бренд. Купить способен каждый, от музыки засранец. Вполне себе приличный китайский инструмент. Две деки, обечайка, порожек нижний, верхний. Кленовый гриф с накладкой, шесть струн и шесть колков. И звук вполне приличный, и внешний вид отменный, и никакой защиты от всяких дураков. Меня из магазина забрали где-то в мае в кредит или в рассрочку, теперь не разобрать. В коттедже на природе, где именно, не знаю, меня распаковали и начали пытать. Сначала был Митяев, струна осколком эха пронзила душу даме в глубоком декольте. Потом пошел Антонов, за ним Эдита Пьеха и некто Макаревич с каким-то варьете. Ах, варьете, варьете, шум в голове. Мы, кажется, встречались где-то. Потом пошли романсы под сало и под водку. Их исполнял мужчина уже преклонных лет. Старался так, что с дуру сорвал бедняга глотку. Неловко стушевался и не допел куплет. Белые акации, гроздья душистые, а вечер разгорался, как угольки в мангале. Был Александр Градский и первый тайм на бис. Потом про миг запели, потом струну порвали и долго вспоминали актеров и актрис. А я стоял в беседке в углу, как первоклассник, и думал о нелегкой, изменчивой судьбе. Ведь есть же Ричи Блэкмор, большой гитарный классик, но он играет где-то, увы, не на тебе. Конечно, все на свете имеет объяснение, и ты всегда достоин, увы, того, что есть. И мне явилось чудо простое откровение, как некогда на землю пришла благая весть. Я никогда на свете и ни за что не буду играть в концертных залах и Грэмми получать. На мне играют песни подвыпившие люди, и я клянусь достойно всегда для них звучать. Меня зовут Мартинес, впишите это имя в топ-список пострадавших, но все еще живы. Меня зовут Мартинес, и я звучу во имя великих добрых песен, прекрасных и простых. Белой акации гроздья душистые, ночь напролет нас сводили с ума.